Всем привет, дорогие друзья! С вами снова я, Бэйн, и сегодня я поиграю на сервере Bradix. И сейчас ссылочку я оставлю в описании, и также на свой Discord. Короче, сегодня это моя уже третья, то есть часть выживания. То есть, не выживание, то есть бедварса с лагами. Сейчас у меня вроде лагов никаких нету. Или есть? Ладно, так я сегодня записываю со своим подписчиком. Вот, короче, то есть он сейчас меня не слышит, то есть мы сейчас даже с ним в Дискорде сейчас не говорим. Короче, у него трішки сейчас не заметил, что у него 17 левел. Да, ребята, кстати, я также научился уже быстро строиться. Не знаю почему. Короче, то есть мне просто захотелось быстро построиться, потому что, смотрите, короче, просто смотрите, я строюсь только вот так вот на шифте, так вот иду, так вот. И вот так вот строюсь, понимаете, вот так вот иду на шифте и строюсь. А просто так вот я еще смогу вот так просто вот так вот идти боком, сейчас я даже вот покажу вам. Так вот идти боком, ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-бау. И все. Короче, сегодня... Также, ребята, не забудьте ставить лайки и подписываться на мой канал. Но мы тогда сейчас будем с вами начинать, потому что уже там 23 секунды вроде бы было. Давайте быстрее сейчас мы включим... Да что такое? Что-то меня так закрутило. Окей. Ой, все, ребята, значит, включили мы теперь с вами это вот наше лицо, так сказать. Я чит, ты не чит. Быстрее вот так делать. Окей, сейчас давай мы сами собираем железо и золото. Также, ребята, кстати, у меня все-таки действует, то есть, еще такая штучка, что... В общем, когда вы мне отправите запросы, то есть уже мне многие отправили запросы, я вот уже, то есть мы с ними друзья по Дискорду. То есть теперь они на моем сервере, то есть в Дискорде. Даже если вы, то есть эта штучка делает еще, как сказать, эта штучка еще действует до конца июня. То есть в конце июня уже этой штучки, возможности уже не будет, только если вы, возможности уже не будет, чтобы вы мне уже отправили запросы. Но вы можете еще мне их поотправлять, но только уже на сервере уже вас запихивать не буду. Потому что смотрите, уже все, время то есть уже кончится. Да, ребята, вот так вот я научился строиться. Что это сейчас было? Неважно. Так, что-то здесь... Слэг... Гуманст... Что все еще здесь собирают? Это какой-то мин, что-то такое. Ну, даже не дают мину, что-то такое. Ребята, ну, если вы знали, что это такое, я так и не знаю, что это такое. Если вы знаете, что это такое, так мы не знаем, что это такое. Так, если вы научился быстро строиться, то сейчас мне нужно тогда, наверное, пойти давайте на алмазики, потому что алмазики, я даже научился так строиться. Ой, тихо. Это уже что-то я не то сделал. Нет, я буду строиться лучше уже боком, потому что, смотрите, просто боком мне уже даже немного, ребята, удобней. Вот так вот, ребята, строимся с вами. И так, ребята, пишите комменты. Вы как строитесь на бедварсе? Быстро или медленно? Я вот так вот сейчас, ребята, только строился вот так вот, ребята, вот так вот, смотрите, вот так иду, вот так вот. Что-то так, бам-бам, и все. А так я просто... А так, ребята, я просто так вот беру, так так боком. Окей. Так, вы даже об этом напишите, у кого есть Discord. Ребята, спасибо вам за 32 подписчика. Как бы это даже уже нормально. То есть мне нужно собрать... Ну, давайте хотя бы соберем к лету. Ну, к лету, как бы уже лето. Давайте соберем хотя бы к концу июня. Соберем хотя бы, 100 подписчиков минимум. Пожалуйста. Потому что... Ну, я не знаю, почему так... Мало на меня подписывается только один человек. Один человек, так вот, по одному человеку так на меня подписывается и все. Ну что такое? Ну давайте стрелять, пожалуйста. Ого, сколько у нас уже шерсти, ребята. Давайте сейчас купим много-много-много золота. Шерсти. Как он ломает на дальности. Чуваки. Читок. Окей.
Строимся. Тогда сейчас мы так вот с вами... Строимся. Тихо. Ба-ба-ба-ба-ба. И забираем наши драгоценные алмазы. 5 алмазов. Слушай, вот это какой-то желтый магний. Это что желтого убит? Лол. Вообще, это сейчас рушится. Чё? Что-то типа мы почти правильно сломали. Фу, хорошо, что вы там не сломали. Так. Если ребята есть гениальная идея, давайте сейчас мы так вот выберем вторую сторону, когда я Хотя, давайте сейчас мы так вот даже отсюда так вот сейчас подстроимся. Давайте, подождите, от блока здесь. Нет, это будет слишком это далеко. Поэтому давайте будем строиться, наверное, где-то вот так вот. Вот. Так, вот давайте. Ой, погнали. Блин, что-то. Да. Вот это сейчас это было очень опасно. Очень сильно было сейчас это опасно. Потому что смотрите, то есть текстурки пропадают у меня. Подождите. Ну, короче, текстурки просто пропадают на этом. Мне как-то очень стрёмно. Вообще, ребята. Так, за это битваш у меня даже ни одного убийства нет. Я просто себе, наверное, мечи улучши, потом... Все, ребята, это просто, ребята, конец. У меня есть книга, ребята. Вот это же. Так, мечи давайте. И фишечку так прокачаем. Воу, ребята, мы самые мощные, наверное, будем сейчас теперь. Бежим. Наверное, на те алмазы. Давайте тогда же дорогу надо построить, чтобы было если удобно. Опачки, снимите, здоровенько. Ладно. Так, какие? Так, бежим. Ребята, мы просто мочим. Я даже сейчас в шоке, что сегодня с нами. Так, 8 алмазов. Я бегу туда сейчас на базу. Блин, это сейчас это очень было мощно. Так, бежим на алмазики. Только 2 зеленых остались, ребята. Только 2 зеленых. Это, ребята, сейчас очень мощно. Так, бежим быстрее сейчас на базу. Нам нужно сейчас будет, короче, так вот. Опа. Так. И также, ребята, пишите как в комментариях, как все-таки делать превью. Я не знаю. Пишите, на какое приложение нужно для того, чтобы делать превью на видео. Ну. Так, ладно, сейчас потом, короче, вы так как-то пишите, а потом, вообще потом напишите. А я пока что куплю себе еще стрел, наверное, и, наверное, еще побольше фаерболов, наверное, даже себе куплю. Так, фаербольчик. Так. Стейк Блэк, что там у тебя такой за ник? Стой! Да подожди, ты, чувак! Ша тебе помогу. Чувачелю. Опа, типа. На, ребята! На! Есть! Я убил! Это не я, да? Это не я. Ура! Ребятки, мы выиграли! Ебой! Ура! Ну, давайте даже так вот так стрельнем. Туда вот так вот справа. Ой. Все, теперь бежим, просто сейчас бежим на... Так, вот стоим за красный, Почему такие сегодня ребята мощные? Что-то я вообще даже в шоке. Так, он стал за красный. Не хватило игроков! Блин, ребятки! Ладно, вот кто-то станет за Опа! За красных! Чувак, за красных! Ура! Все, ребята, теперь мы будем за красных. Да почему? Почему за желтых? Ну, за зеленых. А что вы хотите камни? Камни хотите? Все за зелень стал, что вы ко мне пристали. Усё. Ну, не, надеюсь, мы также сегодня это всех порвем. Потому что, смотрите, ну как... Это что-то вообще, что-то с чем-то, ребята. Это просто, ребята, в шоке из этого. Как вы могли так вот...
Просто потому что нас, короче, смотрите, осталось, а в других нет. Только мы всех выиграли. Но если так... Мне кажется, это он против. Ребята, вы видели, как я двое вот так вот такой бау, фаербол, мне конечно луком, но это было очень жестко. Вот, это было очень жестко. Так, сегодня какую команду ражет? Ребята, пишите также комменты. Вот какие вот команды, вот на какие команды вы самым первым делом идете? Вот на какую команду? Вот мы сейчас вот бывает идем на желтых или на синих. Попер, бобер. Окей. Так, берем тогда сейчас мы, значит, с вами шерсть. Вот так вот. И бежим на алмазы. Халлаши, албузы. Халлаши, албузы. И просто так, ребята, сейчас строимся. Ба-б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 а. Ну нет! А почему там не ставится, ребята, почему-то? Так, ребята, что тогда сейчас будем делать с вами? Да почему ты здесь африкашешь, дрянь? Да, дрянь. Что здесь африкашка стоит тупорылая? Адриана. Смотри, какая дурочка, ребята. Нет. Мне кажется, я даже не мне подписчиков, потому что она вообще меня даже не знает. Кто какая-то, блин, дурочка. Ну что так вот стоит африкашек? Какая-то дурочка. Никого нет. Идем с вами на ульмазы, аллаши, албузы. Ой, тихо, чуть не упал. Бам. Ну почему? Блин, я упал, ребята, просто сейчас это упало. Так, окей. Сейчас тогда собираем. Соберем. Ой, через 10 минут уже будет перезагрузка. Там мы за 10 минут как раз таки справимся со всеми командами. Вот так кажется. Во. Вот это я уже понимаю. А ты уже это понимал. Тихо. Прыгаем. Берем наши драгоценности. И сваливаем наверх. Конечно, ребята, я шучу, это мои алмазики. Мои алмазики должны быть. Блин, вот меня, кстати, бесило, что, как бы, смотрите, когда вот вы играете, да, то есть, смотрите, вот вы играете, и потом на вас то есть, все команды. Ну, блин, это довольно мощно вообще. Что это за жесть такая? Сегодня мочим. Это что мы мочим? Окей, ребятушки-матушки. Так, слушайте, мы синие желтоные. Блин, это даже интересно, что ты так вот... А, нет, это тогда тоже не буду. Нет, тогда тоже не буду, наверное. Вот так вот я нуб. Это уже как бы уже видно, что это нуб, как бы, нубы. Как бы, ребята, ничего интересного. Там уже в желтой пост... Ребята, пожалуйста. Мы. Почему она мне так убила? Ну. Почему за что сказала? А, твари, сволочь. Не. Это как вот я мог... Как? Окей. Еще раз давайте еще раз это собі. О, здрасте, мистер Срата. Че пришел? Думаешь, все так настолько легко? Ха, дурь.
Фиг тебя, а не нам кого-то разрушать. Ха. Не, видели, какой на... Я не хочу этот блок, он мне не нужен. Почему? Да этот блок даже не нужен. Вот, нафиг ему. Почему? Окей, все, тогда сейчас будем психовать. А почему? Не, вы видели, как... Да почему? Что это за управление такое тупое? Почему я не могу нормально... Да, нормально. Ну почему я не могу нормально все сделать? Почему оно так... Я не могу даже это... Просто это на полпути так уже бегу. Типа меня, короче, что-то стрелка так вот сюда, так вот переходит и все. Раунд. Раунд. Окей. Ладно, ребятки, когда уже, в принципе, уже будем, когда нужно начинать, я вот к вам вернусь. Так, ребята, вот уже, короче, мы... Блин, ладно, ребят, простите, что так уже начала катку и... Все так уже закончится, но, ребята, простите. Все же таки, ребята, мне уже как бы пора, то есть... Всем спасибо за просмотр и всем... Пока-пока!